Желтоводский городской отдел период с 8.06 по 16 14 года обратилось 63 гражданина с письменными, заявлениями о совершении преступления и правонарушений. Это кражи 12, телесное повреждение 6, грабеж 1, мошенничество 4. Хотелось бы остановиться на мошенничествах опять у граждан, скажем, похилого вику, купляют картошечку на розсру, понятно, что денежки дают, и никакой, ничего, больше ничего не приносят, ни картошки, ни сахара, это естественно. Я прошу обратить внимание на цыгане, на лиц цыганской национальности, которые в основном этим промышляют. Уважаемые граждане, не купляйте с рук граждан, особенно лиц цыганской национальности. Незаконный оборот наркотиков – один факт. Незаконные наркотики, внезапная смерть – 9 и другие происшествия – 19. До единого реестра внесено кража 185 11 4 раскрыто статья 125 легкие телесные повреждения 4 4 раскрыто мошенничество я уже говорил 4 все внесены в единый грабеж телесные повреждения средней тяжести 2 материала зарегистрировано это причинение. муж жену избил а второй по между драка между двумя мужчинами было. 310 незаконный оборот наркотиков, это посел изъят и закрыто 41 положение суд направлен на одно дело и предъявлено 7 предозр к административной ответственности привлекли 12 человек это 178 распитие спиртных напитков, 6. Статья 184 закон невыполнение батьковских прав, обувище, то есть 1, 159 нарушение прав торговли, 176 изготовление и хранение самогона и 187 уклонение от административного надзора. Так, у меня, секундочку, внимания. значит, у меня вопрос, такой, значит, такого плана и порядка. За последнее время у нас действительно в городе участились кражи люков, значит, кражи, этот самый, значит, решеток с ливневой канализации, значит, с забора шестой школы, значит, украли пять металлических секций на сегодняшний день, за, за выходные дни. Значит, за выходные дни три люка, опять водоканала ушло. Потом, значит, было вопиющее, значит, я считаю, это вопиющее, значит, безобразие, когда с субботы на воскресенье на звезду вечного огня наши несознательные желтоводцы взяли, значит, те венки, которые стояли возле памятника погибшим воинам Великой Отечественной сказать, и бросили эти венки, и сожгли там. То есть ситуация очень нехорошая. Значит, я, наверное, это самое, запишите доручение, значит, начальнику отдела. У нас есть желтая сотня, которая, значит, согласно договора, значит, и статута, значит, помогает желтым водом наведение порядка. Значит, у нас есть варта. Значит, давайте, значит, берите две общественные организации, давайте, значит, проводите у себя там совещание и давайте будем работать в городе, наводить порядок и патрулировать.